Урок 2. Направление! Ей, направление! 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 Ясность в Духе Святом! Ясность в Духе Святом! Ясность в Духе Святом! Ясность в Духе Святом! Ясность Божья! Руководство Божье! Во имя Иисуса! О, Божье цели! Божье предназначение! Божьей воли исполнялся на земле. Мы благодарим Тебя. Тебе слава, держава и сила. Ты один достоин. Все хвалы прият, Господь. Бог прославен. Мы отдаем все заботы Тебе, Господь. Все непонимания мы отдаем Тебе, Господь. Мы отдаем Тебе, мы доверяемся Тебе. Мы доверяемся Тебе. То, что нам непонятно, мы доверяемся Тебе. То, что тяжело нашему разуму, мы доверяемся Тебе. Мы доверяемся Тебе, Господь. Доверяемся Тебе, Иисус. Полководец наш Иисус веди нас. Ты наш полководец. Ты наш мастер. Наш руководитель. О, слава Тебе, Господь. Мы славим Тебя. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал. И весь народ сказал. Аминь. Воскресайся Богу. Аминь. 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 Аминь обозначает да будет так. Во имя Господа Иисуса. Да будет так. Во имя Иисуса. Мы благодарим Тебя за мощь Духа, который не сходит на эти людей. Благодарим Тебя за крепость сверхъестественную. За снаряжение сверхъестественное. На Твоих людей. Мы благодарим Тебя. О, мы благодарим Тебя. Мы благодарим Тебя за сверхъестественную мощь. Мы благодарим Тебя за способность принимать. За способность принимать. За способность принимать. Все то, что Ты изливаешь на нас. Отныне, Господь. Вы знаете, что один человек может здесь сидеть, и другой сидеть вот здесь или здесь, и Бог будет проходить мимо вот здесь. И либо она не послушает, не будет чувствовать, либо она не будет чувствовать. Это, ну, слава Богу. Одна переживает сильное присутствие, но другая просто даже не знает, где он летит, или где он гуляет. Он слушает. Библия говорит, призывай Господа, когда он может слушать тебя. И говорит, что молись, когда он близок. Есть времена благодатные, как это называется. Есть время, когда ты просто должен открыть свой дух широко. И когда ты должен просто прорваться в духе, просто простираться в духе, простирать твою руку в духе. И просто брать предназначение для тебя, брать направление, брать просто руководство в жизни. Брать вооружение и вооружение на исполнение и на угождание Богу в свое время. Брать крепость и мощь, чтобы осуществить то, к чему Он тебя призывает. Поэтому мы всегда должны быть готовы. Всегда должны ожидать, чтобы жить и пережить Его благость. Аминь. Значит, это школа подготовка служителей. Школа подготовки служителей. Первый урок, который у нас был, мы говорили о том, о важности подготовки. Бог может тебе дать помазание, Он может тебе дать силу, Он может тебе дать слово, Он может тебе дать призвание. Но без подготовки ты будешь в шоке, что несмотря на то, что Бог говорил, не исполняется. Потому что ты недостаточно был подготовлен к твоему призванию. К каждому призванию необходима особая подготовка. Если Бог тебя призывает, Бог не хочет, чтобы ты был пораженным.
Он не хочет, чтобы ты потерпел поражение в том, чему он тебя призывает. Бог, когда он призывает, чтобы мы шли и принесли плод. И он говорит, и чтобы плод ваш остались, прибывали. Бог заинтересован, чтобы мы были людьми, которые приносят плод. Откройте, пожалуйста, Евангелие от Иоанна. Евангелие от Иоанна, 15 глава, 16 стих. Евангелие от Иоанна. Патика босороndo. Когда мне тяжело, когда я вижу, что Господь, почему так тесно, почему так непонятно, почему так все идет наоборот. Я люблю открывать это место Писания. Говорит, 15-16. Не вы меня избрали. Слушай, Бог избирает. Ты сам не можешь себя избрать. Если ты хочешь, ты можешь избрать быть инженером. Если ты хочешь, ты можешь избрать быть учительницей в воскресной какой-то школе, начальной школе. Или ты можешь избрать быть журналистом. Но ты не можешь избрать быть Божьим призванием. Ты не можешь избрать быть Божьим служителем. Бог должен тебя избрать. Потому что для этого, во-первых, Он должен тебя спасти. Во-вторых, Он должен тебя иметь кровью Иисуса. И тебе дать силу свыше, силу Духа Святого. Чтобы подготовить, чтобы вооружить тебя к служению. И затем, Он тебя должен дать призвание конкретное. Чтобы ты пошел и был полным служителем. Поэтому Бог говорит, не ты, не я, не вы меня избрали. Ты не выбрали Иисуса. Ты не избирал Господа Бога. Он тебя нашел и тебя призвал и избрал тебя. Он говорит, а я вас избрал. Слушай, не важно, как ты выглядишь. И не важно, что у тебя получается или чего не получается. Бог говорит тебе слово. Это Он, я вас избрал и поставил вас. Когда у меня получается тяжелая ситуация, я говорю, Господь, почему так? Я читаю слово, не ты меня избрал, не задавай мне вопрос. Это я тебя избрал и поставил тебя. Поэтому, когда они говорят, зачем ты негры у нас? Бог говорит, тебя избрал, не слушай их, не они тебя избрали. Не газетчики тебя избрали, не люди тебя избрали, я тебя избрал. Слушай, когда проблемы, ситуации в твоей жизни, желательно тебя смотреть на это слово, чтобы ты был глубоко убежден в твоем призвании. И самое главное, в того, кто тебя призвал. Не вы меня избрали, я вас избрал и поставил вас. Ты находишься на какое-то место сегодня, это Бог тебя поставил. Ты даже не тебя поставил, не ты самого себя поставил. Не народ тебя, короновали, или поставили тебя царем. Нет. Бог. Это специфика нашего призвания. Это уникальность нашего избрания. Что мы избираемся не земною, мы избираемся не людьми, мы избираемся не голосованиями. У нас есть лучшее призвание и лучшее избрание. Мы избираемся прямо с неба. Поэтому быть служителем Божьим — это огромнейшая привилегия. Это просто знать, что ты не просто землец какой-нибудь из них. Нет, ты не просто один из них. Ты имеешь небесное свойство. Могут тебя садить в тюрьму, могут избивать тебя, могут выстрелять на тебя. Но если ты будешь знать, что не они меня избрали, я не принадлежу просто этой земле, я принадлежу Богу, который меня нашел, который посчитал меня достойным быть служителем и избрал меня. Он говорит, будь уверен, что Он тебя избрал. Пускай твоя солидность находится в Боге. Пускай осознание твоего призвания находится в Боге. Что Бог мое утешение. Он меня избрал. Бог моя защита. Он меня избрал. Бог моя поддержка. Он меня избрал. Когда я его не искал, Он все равно нашел и избрал. Он говорит, что не вы меня избрали, и не люди вас избрали. Если служитель Богу, ты знаешь, что Он тебя избрал. Для чего же Он тебя избрал? Он говорит, я избрал и поставил. Слушай, может быть, ты видишь себя в духовном мире, служителем Евангелия.
Евангелие. Я тут и себя вижу. Не просто вижу себя, пастором троптизочной церкви всю жизнь. Не. Вовсе нет. Я вижу чего-то Божье. Я вижу, к чему Бог меня призывает. Несмотря на все обстоятельства сегодняшний день, Он избрал, и Он поставил. И Он еще поставит. Я вижу, на что Он поставит еще. Слушай, ты где-то находишься сейчас, дорогие, это место. Не гуляй, не пьянствуйся, не просто не делай всякие непотребства. Знай, что Бог тебя поставит там, дорожишь это место, занимается этим всей силой, всей смелостью, всей дерзновением, и знаешь, что это место, это еще не последнее. Есть лучшее место, которое Он тебя поставит, если Он найдет тебя верным, малым, где Он уже тебя поставил. Аллилуйя. И говорит, что я вас избрал и поставил. Поэтому, когда всякие ветер дуют, я знаю, что я поставлен. Я не падаю под ветром. Когда всякие штормы двигаются, я знаю, что я поставлен Богом. Я не падаю под штормом. Когда всякие потопом и землетрясения трясутся, я не падаю под землетрясением. Я стою над ними, потому что я знаю, что я поставлен Богом, который больше землетрясения. Богом, который больше, чем критики. Богом, который больше, чем шторм. Богом, который больше, чем ветра. Слава Иисусу. Я поставлен. Ты знаешь, что ты поставлен. И будь уверен в твоем избрании и утверждении Богом. Аллилуйя. Бог говорит дальше. Он поставил вас. Для чего Он тебя поставил там, где ты есть? Поставил вас, чтобы вы шли. Чтобы вы шли. Бог не хочет, чтобы ты был статичным человеком. Он не хочет, чтобы ты просто был локаличным или локальным человеком. Он хочет, чтобы ты был двигающимся, преуспевающимся личностью. Как служитель Его Бога, Бог ожидает движения в твоем служении. Ты говоришь, Бог меня поставил в Киеве, я же не езжу повсюду. Да, но есть движение в моем служении. Мое движение двигается. Он говорит, что я поставил вас, чтобы вы шли. Есть движение в Боге. Есть прогресс в Боге. Как только что Бог, ты, как духовный человек, перестаешь расти, ты начинаешь умереть. И поэтому Бог говорит, что ты Он поставил. Вроде бы, если Он поставил, с одной стороны, я должен быть статичным, на одном месте. Но чтобы вы шли, комбинация, поставил, утвердил и идти. Утвердил, поставил, это значит стабильность. Это значит божественное предназначение. Идти, это значит, ты должен что-то принести. Ты должен иметь какой-то эффект. Ты должен иметь какой-то результат. Бог ожидает, чтобы ты двигался. И Божье движение это не задное. Его движение передное. Передное включение. Он двигается вперед. Посмотри на твою жизнь сегодня. Посмотри то место, на которое Он тебя поставил. Насколько ты двигаешься вперед. Двигайся ли ты, чтобы вы поставил вас, чтобы вы шли. Ты говоришь, я никто в церкви. Хорошо. Если ты идешь, это значит, что как будучи прихожанином в церкви, ты не приходишь один. Ты привозишь других. Это значит, ты идешь. Ты двигаешься. Не спасенным. Ты приводишь, спасаешь. Будучи лидером служения, это значит, что ты не просто занимаешься одним и тем же самым. То же самое. Каждый раз. Ты учишь людей, ты развиваешься сам, и ты поднимаешь других людей, и другие люди увеличиваются благодаря твоему посвящению, благодаря твоей верности. Чтобы вы шли движение в Боге, прогресс в Боге, увеличение в Боге. Это Божье промысел, это Божье намерение, чтобы вы шли. Это следующее слово подтвердит то, что я сказал. Чтобы вы шли. И что? И приносили плод. Бог не заинтересован в людях, которые трудятся постоянно без эффекта, без результата, без эффективности.
Бог не хочет, чтобы вы просто вы шли, трудились без плода. Чтобы вы шли, да, он хочет, чтобы вы шли, но не просто хочет, чтобы вы просто ходили, блуждались и тратили ваше время драгоценное, которое он вам дал, и энергии драгоценные, которые он вам дал. Бог говорит, чтобы вы шли и принесли плода. Если он тебя поставит бизнесменом, это его воля. Не просто, чтобы вы тратили воздух и просто шумели где-то, он хочет, чтобы вы принесли конкретный плод. Если ты в церкви как верующий, он хочет, чтобы двигаясь по миру, чтобы ты постоянно приносил плода покаяния людей. Если ты лидер, он хочет, чтобы твое служение порождало еще одно служение подобное, еще второе служение подобное, еще одного лидера подобного тебе, еще второго лидера подобного тебе, еще третьего человека, чтобы вы принесли плод. Чтобы вы шли и принесли плод. Поэтому, если ты хочешь, войти в служение, ты знаешь, что я, будучи пастором, может быть, на будущее, я уже ориентирован. Я уже сориентирован на то, что мое служение будет постоянно двигающееся. Мое служение будет служение, которое постоянно приносит плод. Если ты не будешь вот так готов, если ты не будешь вот так ориентировать себя, ты вроде бы ты горишь первый год, а потом остальные годы, все, не знаю, что случилось. Но если ты знаешь, что Бог тебя поставит, чтобы шли, ты будешь, если ничего не двигается, ты начинаешь сам двигаться. Ничего не двигается, ты начинаешь сам трястись. Потому что Бог говорит, чтобы я шел. Если ничего не происходит в нашем служении, в моем служении, я начинаю искать в себе. Господь, что случилось? Я начинаю искать что-то, чтобы двигать. Я начинаю самого себя двигать. Потому что Бог хочет, чтобы я шел и принес что-то. Бог не заинтересован, чтобы ты просто занимал место без результата конкретного. Бог есть Бог плода. Бог есть Бог конкретных результатов. Отметь себе это. Бог есть Бог умножения и размножения. Бог есть Бог плода. Он говорит, что и благословил их Бог. И сказал, принесите плод. Чтобы они плодитесь, хорошие. Плодитесь и размножайтесь. Бог всегда заинтересован в плода. Бог всегда заинтересован в результате. Бог прагматичен. Знаете, что такое прагматичность? Или как у вас по-русски называется? Я думал, что я произношу правильно. Прагматичность. Бог прагматичен в своей натуре. Это прагматично, это то, что ориентировано на результат. Ориентировано на плод. Ориентировано на конечные выгоды. Вот что такое прагматика. То есть ты знаешь, что это должно принести какую-то пользу. Если это не приносит пользу, не стоит этим заниматься. Если это не приносит плод, зачем тратить время? Зачем тратить жизнь людей? Потому что время это жизнь. Время это жизнь. Если ты работаешь только на износ и на минус, пересмотри свою жизнь. Я избрал вас, чтобы вы принесли плода. Я поставил вас, чтобы вы принесли плода. Поэтому, если Бог пошлет тебя в какой-то деревне или село в следующем году или какое-то время, посмотри, уже начни думать сейчас. Что мне делать? Как мне видеть свое служение? Как мне видеть свое служение? Чтобы принести, как мне видеть структуру служения? Чтобы поставить так, что постоянные плоды будут идти. Постоянные плоды будут идти. Если ты находишься где-то сегодня на служении, подумай, как мне сделать свое служение более эффективнее хотя бы на 3 раза, чем оно есть сейчас. Чтобы плод, который я приношу, и принесу, было где-то по несколько порядков больше, чем то, что сейчас. Это должно быть то, что мы ставим перед собой. И чтобы плод ваш пребывал. Еще интересно. Видите динамику этого развития. Иисуса, его предложение. Чтобы вы шли, чтобы вы приносили плода, и чтобы плод ваш пребывал. Это очень прагматично. Очень прагматично, я вам скажу.
Он не хочет, чтобы вы трудились сегодня, видим результат сегодня, и через год какие-то проблемы, и все пропали. Почему мы поднимаем лидеров? Почему мы учим вас, как лидеры? И пасторы, как люди, потому что мы хотим верить, что наш плод и наш труд не будет даром. Если меня не будет завтра, чтобы вы могли продолжать дело Иисуса. Аминь. Дело наше. Это то, что Бог хочет, чтобы это дело, Он не хочет, чтобы пастора не было и чтобы стадо разбежало. Это не то, что Он хочет. Он знает, что его не будет какое-то время. Но Он говорит, что чтобы вы приносили плода, чтобы плод ваш остался. Для этого нужно укоренить этот плод. Нужно сориентировать этот плод, чтобы он тут иначе принести плода. Чтобы его семена пошли на другие развития, на пассив. Это то, что мы делаем. Чтобы вы шли тоже и порождали других лидеров, других служителей. Знаете, я не хочу, чтобы вы были со мной здесь вечно. Даже если я буду здесь вечно. Я хочу, чтобы вы тоже шли куда угодно, куда Бог пошлет. И чтобы вы тоже начали делать то же самое, что я здесь делаю. Мне не интересно, сколько у меня церковь, большая церковь или маленькая. Это не моя цель. Это программа минимум. Сколько большая церковь. Моя цель, чтобы все, кто приходит в церковь, был рано или поздно стал служителем. Был превращен из прихожанина в служителя Иисуса. Из слабого воина Христа. Из притесненного в разрешающих чужих проблем. Поэтому я думаю и надеюсь на то, что через какое-то время всех вас, которые я вижу здесь, не будете здесь. И если вы будете в Киеве, то вы будете независимыми служителями для Господа. Аминь. И он говорит, чтобы ваш плод прибывали, дабы чего не попросите от Отца во имя Мое, Он дал вам. Аминь. Это видение. Теперь продолжение нашего урока. В прошлый раз я говорил о том, что, кто знает, какая заголовка у нас сейчас? Подтема какая у нас? Общая тема, общая школа называется школа подготовки служителей. А тема какая первая? Плохо слышу. Какого? Человека, которого Бог использует или употребляет. Или человек, которого Бог может использовать. Какой он? Кого Бог употребляет? Кого Бог использует? И кого он может использовать? Что? Кого Бог может использовать? Первое это достоинство или первое качество мы сказали, или как мы называем это? Качество, да? Первый пункт. Мы говорили, что было в прошлый раз. Мы говорили, человек, который полностью предан и посвящен одной великой цели в жизни. Человек, который полностью свою жизнь полностью посвятил, который знает, что у него только одна цель, ради чего он живет, который полностью посвящен этой силе и великого призвания от Бога, который знает, что я живу ради этого, не ради того и другого, который не разбросан, который не расплывается по разным вариантам, который знает, у меня призвание, у меня предназначение от Бога, я иду к этому, я добьюсь это, и я буду иметь плод отсюда, и это плод прибудет. Человек, который живет и полностью посвящен одной великой призвание. И он знает, что одно великое это призвание. Вы не можете видеть служителя, который, спит до 10 часов утра, который,
ходит сюда-сюда. То есть, и думаете, что он будет иметь огромный успех. Он живет для своей плоти. Вы можете видеть, что человек, который, я говорю тогда, что женщина, жена, мы ожидаем, чтобы жена была посвящена мужу. Или чтобы муж был посвящен жене. Что такое посвящение? Посвящение – это когда есть одна цель, это самое. У мужа есть жена, он посвящен своей жене. Это значит, что он не гуляет. Это значит, он посвящен. Кто из жен хотят, чтобы их мужья еще ходили пару женщинам и ходили туда. Или кто из мужчин хотят, чтобы их жены поделили по соседям. Еще ходили по пару мужчинам. Это значит, эта жена не посвящена ему. Это значит, что он не посвящен этой жене. Но когда посвящение, значит полностью моя жизнь посвящен. Не посвящена ему. И это то, что значит посвящение. И то же самое, когда речь идет о призвании. То есть ты полностью посвящен этой одной цели. Спасение людей, допустим. Или строительство Божьего дома, допустим. Поднять служителей, допустим. Спасать алкоголиков, допустим. Или наркоманов, допустим. Или просто, я не знаю, какой Бог тебе сил дает. Но когда ты знаешь, что вся своя жизнь, все, что ты делаешь, посвящен, когда ты спишь, ты думаешь об этом. Когда ты встаешь, ты молишься об этом. Когда ты двигаешься днем, ты трудишься к этому. Когда ты учишься, ты применяешь учение твое и знание к этому, с этой силой. Скажите мне, как Бог не будет использовать такого человека? Абсолютно однозначно. Человек, который сможет говорить, представляете себе, как апостол Павел. И скажет, что, живу ли я? Христос, или как он там говорит. Не я живет во мне Христос, это другое. Я это говорю, когда он говорит, что умираю ли я? Для Господа умираю. Живу ли я? Все. Однозначность. Живу ли я для Господа живу? Умираю ли я для Господа умираю? Одна цель. И он говорит потом в Филиппийцам 3, что все остальное считаю за ссор. Все остальное считаю за ссор. Но простираю, забывая заодно, чтобы достигать. Слушай, человека, кого Бог будет использовать, будет забывать заодно, будет простираться вперед. Потому что есть что-то, которое он очень достигает. Христа, как он достиг меня. Если ты, конечно, очень быть успешным в делах Божьих, и как Божий служитель, я сказал Богу, когда Бог меня призвал, Иисус, я отдам все для этого. Если нужно поститься 40 дней, я буду поститься 40 дней. Если необходимо молиться целый день, я буду молиться целый день. Но просто я тебе прошу, я не хочу быть просто один из пасторей, один из служителей. Это то, что сейчас не приносит проблему. Я не хочу просто быть в их числе. Я хочу быть, если быть уже служителем, пастором, я хочу быть максимально, с буквой, большой буквой. Я знаю, много служителей, их много по всему миру, но мир не спасается все равно. И мир не исполняется. Только пару из них изменяют мир. Я думаю, что ты должен принять подобное решение. Что Господь, что угодно я дам. Но это есть моя цель. Если я буду жить для этого, моя жизнь стоит больше. Моя жизнь стоит больше. Сегодня будем с вами учить другой урок. Второе, качество. Второе, что необходимо. Мы говорим, человек, которого Бог употребит. Или использует. Он должен иметь второе качество. Это должен быть человек, который ведет порядочную святую жизнь, святой образ жизни. Человек, который ведет святой образ жизни. Я тебе скажу, ты можешь быть посвященным как угодно. Ты можешь трудиться как угодно.
Now, ty możesz trudić być trudagolikiem, you know. Ty możesz работать с утра до вечера. Ты можешь работать 18 часов, 20 часов в сутки. Но это сумасшедший рабочий день. You know, это слишком тяжелый труд. Ты можешь трудиться как хочешь, ты можешь евангелизировать как хочешь. Но если ты не будешь жить святую жизнь, я гарантирую тебе свой промах. Если ты не будешь жить святую жизнь, я гарантирую тебе твое поражение. Now, святость, это не просто говорить о том, что блуд или прелюбодеяние или что-то. Это значит святость вождения с людьми. В своих речах, в своем разговоре с людьми, в своем отношении с людьми, в своей любви к людям, в своей любви к Богу, в своей личной жизни. Но порядочность везде. То есть ты боишься ничего, кроме греха. Если ты служитель Божий, который хочет иметь успех, если ты там и там, и ты дружишь с грехом и с беззаконием, ты себя подписываешь приговор. Не просто в служении, но и в личной жизни. You know, ты можешь иметь люди, которые живут в грехе, потому что Бог призвал их и дал им помазание. Обычно, я вам скажу, обычно незаметно. Сначала первое время они живут, you know, как Самсон. Он жил с женщиной, проституткой, гулял вечером, и все равно помазание было там. Он все равно ходил по помазанию. Но ты не можешь так делать больше 10 лет. Ты не можешь это делать долго, или 2 лет, или 1 год. Если ты это будешь делать 1 год, какой первый раз, второй раз Бог будет тебя терпеть и простить. Третий раз терпеть, прощает. Четвертый раз терпеть, прощает. Но продолжай. Ты попытайся продолжать. Однажды это грех выколет тебе глаза. Как Самсон. То есть такие люди, которые грешат и находятся в служении, они говорят, у меня помазание есть, помазание все равно есть, церковь растет. Библия говорит о таких людях, что они будут внезапно рушиться, сокрушаться, и не будет им исцеления. Внезапно сокрушаться, и не будет им исцеления. Это страшное как мы говорим, ужас. Это согласно притче 21:1, 29:1. Ожесточай шею, ожесточай свое сердце, верь свое. Ожесточай, верь. Бог говорит ему один раз, говорит, ожесточай. Второй раз он ожесточает. Посмотри, что будет с ним. Вы, наверное, не знаете, наверное, вы слышали о CBN. Вы слышали о CBN, да? CBN, TBN, может быть, Клуб 700 и так далее. Если это очень большая сеть, то, что вы знаете, это ничего. Это очень большая сеть, да, Петровеса. Очень большая сеть телевизионной, христианской телевизионной служения. Это империя целая на Западе. Они спасают каждый год через телевидение больше миллиона человек. Вот. Но, я вам скажу, это было ничего. Слишком маленькое. Это детская игра. В сравнении с тем, что было раньше. Но я не назову это служение. Было другое служение, которое было самое большое телевизионное сеть в мире. Христианское. Это были христиане. Проповедник, он проповедовал. Я еще не видел такого огненного проповедника до сих пор. Он проповедовал с таким огнем, таким знанием и ясностью, как ни с кем. Он был помазанным, я вам скажу, учителем и проповедником. По телевизору его передавали, его даже здесь какое-то время передавали раньше. Но он жил, постоянно, потом закончил служение, ездил на гостиницу и жил, как хотел. И весь мир поклонялся перед ним, как один из самых больших помазанников в мире. Когда он упал, никто сейчас даже не помнит. Только те, которые слышали о нем раньше, помнят сейчас. Или те, которые еще крутят его кассеты. Сейчас новые поколения, они даже не знают его имя. Раньше это было первое имя у христианства. Ты не можешь знать 2 проповедника, чтобы его не назвать. Если ты будешь дружить с грехом, это грех тебя уничтожит.
То есть то, что ты отказываешься искоренять из твоей жизни, пожнет тебя. Пожрет тебя. То, чем ты отказываешься бороться в твоей жизни, убьет тебя. Это как Самсон. У него была проблема с оком, с глазами. Он не хотел дисциплинировать глаза. И его враги ему помогли выкопать эти глаза. То, что ты отказываешься поставить на место, все равно ты потеряешь. Но ты не только его потеряешь. И много чего после того. Ищет наши слабости. Дьявол ищет грехи из нашей жизни, чтобы выставить нас. Знаете, я говорю моей жене вчера, что это интересно, что они пишут всякие гадости о нас. Я говорю обо мне, но это не радует одно, что они могут писать что угодно. Но страшно, если не только будет страшно, если они пишут что-то, что есть правда на самом деле. Но пока они пишут лжи, это меня не беспокоит. Но я начинаю быть в опасности и в страхе, тогда, когда есть действительно, я знаю, что на самом деле есть там скелет в этой тумбочке. То есть, когда я буду знать, что там нечисто на самом деле. Они, допустим, говорят, что мы создали ВОАЗ, чтобы избирать телекомпании, что мы выдвигаем 150 кандидатов, 250 кандидатов. Я знаю, что я не создал ВОАЗ. Они могут выдумать, что хотят. Но я знаю, что это меня не беспокоит. Они говорят, что я отрицал, что я езжу на BMW. Я не отрицал. Я еду на BMW на самом деле. Да? Слава Богу. Но бил, но теперь же я живу. Амин. Что угодно могут писать. Но если бы они писали там, что я безнадежный, я на самом деле не могу ходить и спрашивать оттуда, чтобы они знали, что я безнадежный, тогда будет страшно. Откуда они знают? Куда они спидятся? Но пока они говорят ложь, ты безопасен. Бог может тебя защищать. Но когда они говорят и пишут, и ты на самом деле не чистый, не христиане прозрачен. Ты видишь, что, откуда они это узнали? Это же правда. Вот тогда, не только они тебя не дадут покой, но и даже без тебя не даст покой, я тебе гарантирую. Если никто не будет знать об этом, дьявол и некоторые бесов будут тебя насаждать, чтобы напоминать тебе, видишь, все уже знают. Ты куда убежишь? Откройте Псалом 65. Грех, даже если ты будешь хорошим молитвенником, молитва это ключ к успеху, всякие духовные начинания. Но если ты даже будешь молиться непрестанно, и будешь все равно ходить и жить в грехе, дорогой мой, это грех перещелкнуть все твои молитвы и сделать твои молитвы неэффективными. 65-й Псалом, и какой стих там? 18 стих. 18 стих. Если бы я видел беззаконие в сердце моем, то не услышал бы меня Господь. Слушай, беззаконие, всякое беззаконие, которое ты сам видишь, ты знаешь, что оно там. Иногда мы делаем некоторые вещи, мы не знаем, что это грех. Иногда мы не осознаем, что мы делаем что-то неправильно, да? Но если я видел, там написано, если я вижу беззаконие в моем сердце, и ничего не делаю об этом, и прощу его. На английском написано прощу. Если я прощу беззаконие в моем сердце, Господь не услышит меня. Слушай, беззаконие и грех сделает твою молитву неэффективной. Парализует, как мы говорим, парализует всю твою молитвенную жизнь. Это грех. Ты можешь молиться очень сильно и так далее. Ты можешь усердно ходатайствовать. То ты видишь, что ты трудишься, и мало там результата, мало толку.
потому что ты не наблюдался за твоим сердцем. Никто не может быть великим в делах Божьих, если он не может вести чистый образ жизни, святой образ жизни. Не важно, насколько у тебя качество. Не важно, какой оратор ты. Но не имеет значения, насколько ты одарованный или одаренный. Не важно, насколько ты одаренный. Если ты не можешь ходить в прощение и любви друг другу, соседу, это не святость. Ты не можешь иметь успех. Вы знаете, очень многие проповедники серьезные такие, помазанные такие, да? Но они не умеют ходить в любви. Они такие грустные, жесткие. Потому что нету этого, самого главного, нету любви. Вроде бы помазания есть, живут чисто, живут вроде бы не в грехе, но это просчет. Вы знаете, что это тоже грех. Когда ты не можешь ходить в любви друг к другу. Это тоже грех. Это беззаконие, короче. И много чего подобное, можно сказать. Ты не можешь иметь огромный успех. Если я прощу в моем сердце грех, Бог говорит, Господь не услышал меня. Очень важно, чтобы мы, как служитель, если ты хочешь быть служителем, проверь свое сердце. Подготовь это сердце. Что Господь, все, в этом направлении дьявол меня не поймет. То есть просто будь подготовлен заранее. Это потом поможет тебе. Дьявол ни за что засмеется. Но это вторая истина, которую тебя не об этом очень знать. Потому что Исайя 59 говорит, Бог может всегда делать любое чудо. Бог, он добрый Бог, он успех для Бога, в служении, успех в служении для Бога это не проблема. Если ты можешь трудиться, если ты можешь жертвовать себе, быть посвященным, дать тебе успех для Бога это не тяжело. Но если ты сохраняешь беззаконие в твоей жизни, ты сам связываешь руки Бога. Исайя 59, 1-2. Связываешь руки Бога. Связываешь руки Бога. Вот рука Господа не сократилась на то, чтобы спасать. Слушай, рука Господа не сократилась на то, чтобы спасать. Бог всегда может спасать людей. Слишком много служителей сегодня, которые жалуются, что люди не спасаются в церкви. Я знал таких людей. Может быть, вы не знаете, потому что у нас постоянно здесь в церкви люди каются. Хотя бы 20, 50, 100. Но есть церкви, я вам скажу точно, где пастыря жалуются, почему-то люди не каются в моей церкви. Бог не спасает людей. Посмотри. Рука Господня не сократилась, чтобы их спасать. Однозначно. Я не говорю только о пастыре. Допустим, ты лидер какого-то служения или домашней группы. Люди не спасаются в моей домашней группе. Слушай, приведи твою домашнюю группу в порядок. Рука Господня не сократилась, чтобы спасать. Абсолютно. Он может спасать всегда. Любое время. Но насколько ты готов. И ухо его не отяжелело для того, чтобы слышать. Бог тоже еще слышит молитву. Мы всегда говорим, если какая-то проблема стоит, либо потому что люди еще не молились, или потому что они еще достаточно не молились. Но еще одна причина, грех может мешать молитве, эффективности молитвы. Бог, ухо его не отяжелело, чтобы слышать, но твои грехи может забить эти ухо, как бы условно говоря. Может делать эти ухо тяжелее, чтобы не слышать тебя. Поэтому, братья и сестры, мы идем на служение, мы будем служители Божьи. Решить эту проблему очень рано, сейчас, заранее. Что грех и беззаконие мне не будут мешать на служение. Я даю себе слово и Богу слово. Я не буду жить в грехе. Конечно, я тебе скажу, даже если ты хороший человек, ты, очень порядочный человек, очень часто ты будешь обнаруживать, что ты видишь себя, ты грешишь. Но вы понимаете, что то, что я говорю, я не говорю, что ты должен быть совершенным. Я не говорю о том, что уже ты не будешь один раз грешить в жизни, когда ты уже служитель. И что если ты согрешишь вдруг где-то, то Бог уже никогда не услышит тебя. Мы говорим о тех, которые пребывают в грехе. Мы говорим о тех, которые живут в грехе. Мы говорим о тех, которые наслаждаются грехом.
Może by nie naслаждаются, но они повторяют грехи. Вы понимаете, да? Мы говорим о тех, которые прибивают греха. Вот эти, они себя прикрывают дорогу. Поэтому Бог, Он не обнаруживает человека первый раз после греха. Первый раз, чаще всего, Он прощает. Но когда ты начинаешь продолжать в этом, все. Ты сам себя проговариваешь, короче. Вот. Рука Господня не сократилась на то, чтобы спасать, и ухо не отяжелело для того, чтобы слышать. Но где проблема же? 2 стих. Но беззаконие ваши произвели разделение между вами и Богом вашим, и грехи отвращают лицо Его от вас, чтобы не слышать. Очень часто мы не говорим сейчас причину, почему Бог не слышит молитву. Есть разные много причин. Грех это просто один из них. Это не единственная причина. Но мы не говорим об этой теме, почему Бог не слышит молитву. Есть другие времена, когда ты видишь, что Бог не слышит твою молитву. Это не потому, что у тебя грех. Люди часто говорят, я молюсь, и Бог ничего не делает. Может быть, я грешу. Если ты грешишь, ты будешь знать, что ты грешишь. Но если ты еще говоришь, может быть, я грешу, дайте мне мой грех, я ищу мой грех. Господь, дай мне, скажи мне, какой же грех у меня есть. Я не знаю, есть у меня грех. Слушай, это младенец так поступает. Если у тебя есть грех, не надо, чтобы кто-то тебе подсказал об этом. Человек, кто живет в грехе, знает точно, что он живет в грехе. Потому что у тебя есть Дух Святой, и у тебя есть совесть. И грех всегда сокращает между отношения, общение между Богом и человеком. Если ты грешишь, ты видишь, что отношение нарушено. Контакта нет. Но если ты ходишь с Богом, контакт есть, общение есть нормально, и Бог все равно не слышит какую-то молитву, не переживай, есть другие причины. Мы не будем говорить об этом сейчас, но не переживай, продолжай служить Богу, продолжай быть верным малым, продолжай просто проявлять верность перед Богом, и Он поставит все на свое время. Аминь. Но если грех есть, слушай, дорогой, это, конечно, уже конкретная причина, чтобы не быть эффективным в служении. Ты просто себя подозреваешь все твои авторитеты в духовном мире. И дьявол будет смеяться над тобой. А он молится. Зачем он молится, когда он в грехе? Эта молитва же не будет эффективна. Он трудится. Зачем ему трудиться? Ты же сам себе твой труд разрушаешь. Иисус Навин, 7 глава, 7 по 13 стихи. Иисус Навин – это пример эффективного служителя. Это пример человека, который делает подвиг для Бога. Человек, который имел огромный успех в своем служении Богу. Пример человека, который действительно Бог использовал. У него был огромный успех от Бога, огромный успех от Бога был, так, и огромное обещание от Бога. Он говорит ему, как я был с Моисеем, я буду с тобой. Он говорит, что куда бы ты ни пошел, ту землю, которая ступит твою ногу, я даю тебе. Несмотря на все это обетование, несмотря на все это всего, даже Бог и Его Слово обещание не поможет, если ты начинаешь грешить. Несмотря на то, насколько Бог обещал тебе. Не важно, насколько Он тебе дает великое пророчество, что ты будешь такой великий, если ты начинаешь жить во грехе. Это все перестает действовать. Иисус Навин, Бог действительно был с ним все время. Он двигался с Богом, он был успешным, все было хорошо. Пока, до тех пор, пока он не допустил грех в стан. Как только что грех вошел в стан, все, эффективность перестала. Победы прекратились. Он потерпел первое поражение на фронте, битве.
Потому что он не заметил грех в стане. Грех был в стане. Он пошел молиться перед Богом. Господь, что такое? А Бог ему говорит, что нет толку, что ты молишься. Иди сначала искоренить грех. Кто-нибудь прочитайте, пожалуйста, нам это место. И сказал Иисус: жители Гайские убили из них до 36 человек и преследовали их от ворот до Севарим и разбили их на спуске с горы, отчего сердце народа растаяло и стало как вода. Иисус разодрал одежды свои и пал лицем своим на землю пред ковчегом Господним и лежал до самого вечера. Он и старейшины Израиля, и посыпали прахом головы свои. И сказал Иисус: «О Господи, Владыка, для чего ты перевел народ сей через Иордан, дабы предать нас в руки Аморею и погубить нас? О, если бы мы остались и жили за Иорданом! О Господи, что сказать мне после того, как Израиль обратил тыл врагам своим? Хананеи и все жители земли услышат и окружат нас, и истреблят имя нашей земли. И что сделаешь тогда имени Твоему великому?» И Господь сказал Иисусу: «Встань, для чего ты пал на лице твое? Израиль согрешил, и приступили они завет мой, который я завещал им, и взяли из заклятого, и украли, и утаили, и положили между своими вещами. Зато сыны Израиля не могли устоять перед врагами своими, и обратили тыл врагам своим, ибо они подпали заклятию. Не буду более с вами, если не истребите из среды вашей заклятого. Встань, освети народ, и скажи: осветитесь к утру, ибо так говорит Господь Бог Израилю: заклятый среди тебя Израиль, посему ты не можешь устоять перед врагами твоими, доколе не отделишь от себя заклятого». Слушай, от себя заклятого. Он говорит как к одному народу, как к одному человеку. Особенно, это прежде всего. Это народ, это один народ. Заклятое, которое было там, среди них, Библия говорит: я не смогу более, Иисус Бог говорит: я не смогу более быть с вами. Потому что среди вас заклятое. Слушай, грех отделяет тебя конкретно от Божьего общения и присутствия. А Божье присутствие, слушай, если оно не будет у тебя на служении, если оно не будет у тебя в жизни, не стоит ничего делать для Бога. No. You know, попытаться делать духовные дела, Божьи работу без Бога, это мучительно тяжело, я вам скажу. Это самоубийство, можно сказать. Если Бог не пойдет с тобой, знаете, кто сказал Моисей? Если Бог не пойдет с нами, если ты не пойдешь, если твое присутствие не пойдет с нами, не выведи нас. Ты не можешь это себя позволить. No. Ты не можешь нести ношу Божию, ты знаешь. Ты не можешь его бремя на одну секунду нести. И поэтому было тяжело Иисусу Навину и Израилю. Заклятое было взяло, говорит: я более, я дальше не пойду с вами, потому что среди вас заклятое. Now, это первое. Грех отделит тебя от Божьего присутствия. Во-вторых, там написано, что вы не сможете стоять, вы не устоите перед врагами вашими, доколе не отделишь от себя заклятого. Они не смогут устоять перед врагами, пока они не отделят себя. Слушай, грех, если ты опускаешь грех в своей жизни, ты не сможешь устоять перед врагом. Ты не сможешь устоять перед врагами твоими, когда грех в жизни твоей. Не сможешь устоять. Это поражение за поражение. Ты все правильно делаешь. Другие делают то же самое, что ты делаешь, они имеют успех. Ты делаешь то же самое, ты имеешь поражение. Потому что ты не сможешь устоять перед врагами, когда у тебя есть заклятое. Это издевательство. Дьявол будет просто издеваться над тобой. Это не стоит. Дьявол просто издевается над тобой, потому что ты делаешь все. Потому что ты допустил грех. Бог говорит, что даже ты будешь убежать сейчас от врагов. Даже в той сфере твоей жизни, где у тебя были всегда раньше победы. You know? И все шло гладко. Ты начинаешь иметь проблемы там. В семье ты начинаешь иметь проблемы.
служение ты начинаешь иметь проблемы. Непонимание, это будет как ад на земле. Но. Братья, прими решение для себя, что в твоих отношениях с людьми ты будешь жить чистую жизнь. Уважать других, любить их, просто возвещать их, чтобы Христос был виден в тебе. Твоя личная жизнь, прими решение, что ты будешь жить святую жизнь. Без ни одного греха и заклятия. В отношении к Богу, прими решение, что ты будешь жить чистую жизнь, будешь почитать Его, выше всего, и не допустишь идола в твоей жизни. Это святость называется. Он молился, умолял Богу. А Бог ему говорит, Бог его выгнал. Господь сказал ему, чего ты это? Стань, для чего ты пал в лицо твое? Бог его выгнал. Бог не терпит грех. Он выгнал его. Он говорит, чего ты? Ну стань, чего ты спал в лицо твое? Вау. Он говорит, иди сначала. Израиль загрешил. Приступи завет, а не завет мой. Иди сначала. Выведи заклана от тебя. Вот тогда будем говорить. Это что касается твоей личной жизни, как служитель. Будь в порядке в этом направлении. Живи святую жизнь, богобоязненную жизнь. И, конечно, если ты служитель, и Бог тебя поставит служителем, сделай максимум, что ты можешь делать, чтобы искоренить грех из среды Божьего народа. Сделай максимум, чтобы грех не был в стане. Но ты не должен стать из-за этого надзирателем. Или как это? Ты не должен стать, сторожем. Ты не должен стать сторожем над церковью Божией. Ты не сторожем над церковью Божией. Дух Святой сторож над церковью Божией. Ты не должен стать, как это мы говорим, если Бог не хранит город, ты не должен стать стражем, как физический стражем. Это охранники. Ты не должен стать охранником с палкой в руке, потому что ты не можешь допустить грех в стан Божий. Ты не можешь это делать физической силой твоей. Ты не можешь это делать твоей способности. Ты не можешь это делать твоей плоти. Если ты начинаешь пытаться делать это в плоти, ты разгонишь Божьего народа. Твое дело как служитель, чтобы не допустить грех в стане Божий, это просто провозглашать истину. Проповедуй слово. Во-первых, будь уверен, что твоя личная жизнь есть порядок, что ты не живешь во грехе. Во-вторых, просто провозглашай через слово. Не используй низкие методы, чтобы препятствовать грех. Не используй человеческие усилия. Не нападай, никогда не борись против сатаны и сатанинской методы. Как если ты начинаешь, чтобы искоренять грех из церкви, ты начинаешь обижаться на людей, бить их, разрушать их, злиться на них. Злость и обиды, это не Божье качество, это не Божье, это сатанинские качества, это дьявольские характеристики. Если ты очень через злость, обиды и месть, через это искоренить грех, она будет процветаться. Люди будут уходить, люди будут падать в депрессию, люди будут разочароваться, не будет радость Божьей в церкви. Поэтому не используй сатанинские методы, не используй плотские методы также, чтобы бороться против греха. Вообще не борись против греха сам. Позволь просто Слову Божьему. Просто проповедуй истину. Будь уверен, что как ты, как служитель, что твое служение балансированное. У меня есть много служителей, друзья, которые я знаю, которые никогда не проповедуют о грехе в церкви. Они думают, что это неприлично. Они проповедуют только о процветании, вере, Божье обетование, слово и так далее. Но что-то, грех, они говорят, что это не положительно, это не позитивное сообщение, это негатив. Надо поднимать людей настроение. Но ты должен быть 100% Божьим служителем. Библия говорит, что проповедуй слово вовремя и не вовремя. Ты должен провозглашать всю истину Божию. И это твоя часть. Ты говори слово. И когда Иисус Навин пошел, и начал говорить полное слово Божие, нашелся Ахан,
который принес этого заклятого в стане. И Бог поставил на его место. Он получил суд Божий, и он умер неожиданной смертью и глубокой смертью. Но, братья и сестры, мы хотим препятствовать это, чтобы этого не было у нас. Поэтому мы проповедуем об этом заранее. И если мы видим, что кто-то живет в грехе, мы не ударим их по голове, что ты сделал. Мы любим их. Через любовь мы исправляем их. Мы исправляем их ошибки. Если они не хотят исправляться, мы тогда говорим, хорошо, вы были хорошо. Но нам с вами было хорошо. Но если вы не хотите прекратить грешить, вы можете... И нам, конечно, с вами было бы хорошо дальше. Но когда вы живете в грехе, нам с вами не может быть хорошо. Мы не можем быть в одном духе больше с вами. Мы просим вас прощения. Мы любим вас. Когда вы будете готовы жить без греха, подойдите к нам. Мы будем продолжать любить вас. И мы будем продолжать общаться вместе. Но ты не начинай брать их за галстук. И говоришь, что ты что-то натворил. Ты против мою церковь. Не. Будь как Христос. Он говорит, если кто не грешил, пускай бросит камень первый. Мы сами знаем наши уязвимости, как мы говорим. Уязвимости. Да, мы знаем, что мы тоже грешные, мы тоже слабые. Мы знаем, что все люди преступные. Но благодатью Божией мы держимся. Благодатью Божией мы сохраняем святую жизнь. И поэтому мы не берем их, мы не бросаем камни ни на кого, потому что он загрешил. Потому что мы знаем, что мы все способны грешить. Но мы любим их. И с любовью наставляем их. И говорим им, хорошо, иди, прощай за тебе грехи твои, как Иисус. Иди вперед, не греши. Но если ты хочешь идти и продолжать грешить, тогда, конечно, извини нас. Наши пути расходятся. Но если ты можешь идти, если бы Иисус подошел к ней и говорит, ну ты загрешила, ну, и начинает бросать камни, никто не останется в церкви. Церковь разбежится. И не проповедуй, как будто ты злой на всех, когда ты проповедуешь о грехе. Не. Проповедуй, как будто ты любишь их. Чтобы они поняли, что ты о их благе проповедуешь. Чтобы они поняли, что ради них ты это проповедуешь. Не потому что ты ненавидишь их, не потому что ты не хочешь, чтобы они жили хорошую жизнь. Бог не против наслаждения, я вам скажу. Но просто чтобы это было доступно. Чтобы это было преподнесено так корректно, с любовью Божией. Чтобы это слово было паковано в Божьей любви. Тогда принимается. Как капсул. Есть такое слово, да? Как таблетка. Капсул, да? Капсулат? Капсула. Да, как капсула. Аминь. Но мы, как служители, мы должны прежде всего смотреть на себя. Мы должны смотреть на свою жизнь. Мы должны привести свою жизнь в порядок. Служитель, который будет иметь то есть чистую, порядочную, богобоязненную жизнь, я вам могу гарантировать. Он может быть плохой оратором. Он может быть плохой, одаренный. Он может быть неодаренный. Он может не иметь какие-то дары. Но потому что он порядочный. Потому что он имеет чистую, порядочную, богобоязненную жизнь. Его служение имеет будущее. Может быть, он не успешный сегодня, но его служение имеет будущее. Его служение имеет будущее. Может быть, у него не будет моментального успеха, потому что у него нет дара или способность какая-то. Но если у него есть жизнь Божия, если у него есть боязнь Божия, благость Божия, чистую, это самое Божие, то у него есть будущее. Но если человек имеет дар, все дары Духа Святого, изгонял бесом, говорит языками, и он говорит оратором, он говорит красноречиво, так сильно, и живет за другой жизнь, за кулисами. То, и извините меня,
есть сообщение для таких людей. Неожиданное, но очень странное, но очень песчаное. Евангелие от Матфея, 7 глава, 22 стиха. Евангелие от Матфея. Так что твоя жизнь за кулисами должна соответствовать твоей жизни на сцене. То, что ты проповедуешь, короче, должно соответствовать тому, что ты как ты живешь. Не обязательно, что все то, что ты проповедуешь, ты уже живешь. Это не практично. Если это так, то значит ты уже никогда не учишься. Нет, но когда мы учим других, мы тоже учимся на это. Аминь. Не говори, что я еще не женат, поэтому я не буду проповедовать о браке. Это заблуждение. Если у тебя есть женатые люди в зале, проповедуй им о браке, потому что Слово Божье проповедует. В принципе, это не ты должен проповедовать то, что ты считаешь, что нужно. Пускай Дух Святой определяет темы для людей. Поэтому, если ты говоришь, я еще не живу вот так, не живу до такого уровня, я еще не такой вот хороший, поэтому я не могу проповедовать об этом. Это нехорошо. Ты проповедуешь все равно, чтобы ты сам мог учиться. На это уже твое учение. Когда ты будешь проповедовать на тему, где ты еще не совершенен, ты знаешь, Бог тебя учит дважды. Ты учишь людей однажды. Бог тебя учит первый раз, когда ты готовишься у себя на комнате, когда ты с Богом, а потом Он учит тебя вторично, когда ты проповедуешь это другим людям. Аминь. Так что не думай, что ты уже совершенен, и что пока ты не будешь совершенным, ты не станешь проповедовать. Бог не ожидает это от тебя. Нужно, чтобы ты учился на ходу. Аминь. 7 глава, 22 стих. Многие скажут мне в тот день: Господи, Господи, не от Твоего ли имени мы пророчествовали, и не Твоим ли именем бесов изгоняли, и не Твоим ли именем многие чудеса творили? И тогда объявлю им: я никогда не знал вас, отойдите от меня, делающие беззаконие. Слушайте, по какой причине Бог их отверг здесь? Кто знает? Потому что они делают беззаконие, или потому что Бог никогда не знал их? Потому что делали беззаконие. Есть некоторые демагоги, да? Люди, которые говорят много. Есть некоторые демагоги в теле Христа сегодня, которые говорят: если ты спасен один раз, ты навсегда спасен. Ты уже спасен один раз, значит все. Ну, ты можешь даже грешить, но ничего бывает. То есть ты загрешил, но что поделать? Ну, все равно ты уже спасен однажды, значит ты все равно. Может быть, ты, конечно, не попадешь сразу, ты не попадешь на самое лучшее место на небе, но все равно ты спасен, ты уже попадешь на небо. Это ерунда. Итак, когда ты говоришь им об этом месте Писания, что Иисус говорит, что вы пророчествовали мое имя, исцеляли людей, бесов изгоняли, и Он скажет: все равно я никогда не знал вас, делающие беззаконие. Они скажут: да, но видите, здесь написано: никогда не знал вас. Они никогда не были спасены. Вот почему. Это ерунда. Никогда не знал вас, это выражение, что я вас не знал, что есть вы, я вас не знаю, короче, вы не были близки ко мне, вы не были моему сердцу, вы не были человеку моего сердца, вы не поступали, как я говорил, вы не поступали, как я поступал, вы говорили одно и получили помазание и делаете беззаконие, не как я жил. Люди, которые я знал, которые меня знают, живут по-другому, говорят и делают то, что они говорят. Он говорит: поэтому я вас не знаю. Я вас изгоняю от себя, потому что вы говорили одном, исцеляли моим именем, и тем самым временем грешили. Тем самым делали беззаконие. И люди не попадают в ад, потому что они исцеляли больных. Никто не попадает в ад, потому что он пророчествовал. Но люди попадают туда, потому что они не делали Слово, они не использовали, они не послушали Слову Божьему. Они не были исполнителями Слова. Потому что Евреям 12:14 говорит, что без святости никто не увидит Господа. Аминь. Поэтому если мы с вами уже спасаем других, и давайте мы согласимся с Павлом,
который сказал, что я себя обрезываю каждый раз, и обрезаю, я себя усмиряю каждый раз, чтобы проповедующий другим не остался недостойным. Это 1 Коринфянам, да? 9:27. Это первый. Да, по-моему, да. 9:27. So, есть, чтобы проповедующий другим, чтобы спасавший других, ты сам не стал отверженным. Как освободиться от греха? Как жить над грехом? Потому что у нас всегда будут победы, у нас всегда постоянно будут атаки в этом направлении. Если ты служитель Божий, и ты, особенно если ты помазанный, я могу тебе гарантировать, что у тебя будут постоянные атаки на то, чтобы жить во грехе. Постоянные, неперестанные атаки. Грешить. Хочешь, не хочешь. Постоянные искушения на то, чтобы жить без закона. Чтобы жить пустую жизнь. Поэтому это то, что ты служитель. Или принял решение жить святую жизнь, это еще не гарантия, что ты будешь жить святую жизнь. Это еще не гарантия, что ты не будут искушения в этом направлении. Привет. Добро пожаловать в мир реальности. Если именно тогда, когда ты принимаешь решение, этого не делать, тогда дождем искушения начнет проливаться на тебя. Тогда кто-то будет тебя раздражать, кто-то будет наступать тебя на ноги, кто-то будет ругать тебя, чтобы тебя вывести, короче, себе. И все искушения разные, которые есть на свете, тогда начнут приходить на твой путь. Но поймите, что в том-то и прелесть, что когда искушение, и не падаем в искушение. В том-то и есть победа, что есть искушение, есть борьба, но ты выигрываешь эту борьбу. Амин. Поэтому, если ты служитель, я хочу вам дать один ключ, который поможет вам побеждать постоянно. Может быть, иногда ты будешь падать, но большинство времени ты будешь победителем. Амин. Потому что я не могу гарантировать тебе, что ты не совершишь ошибку. Или ты не совершишь грех никогда в жизни. После того, как ты стал служителем. О, привет. Мы все совершаем ошибку, но слава Богу за милость. Слава Богу за прощение. Слава Богу за кровь Христа. Мы получаем прощение и двигаемся дальше. Амин. Но одно, что тебе поможет. Евреям 1:9. Оно помогло Иисусу. И тебе тоже оно поможет. Это помогло Иисусу. И тебе поможет. 1:9. Ты возлюбил правду, об Иисусе речь идет. Ты возлюбил правду и возненавидел беззаконие. Поэтому помазал тебе Божий Бог твой елеем радости более соучастников твоих. Слушай, скажи мне, почему Бог помазал Иисуса более соучастников его? Две причины. Первое. Возлюбил правду. Второе. Возненавидел беззаконие. Слушай, развивай в себе, внутри себе какая-то яркая ненависть к греху. Любой грех, особенно грех, который запинается тебе, который ты запинающий тебе грех. То есть, где у тебя больше слабость. Не знаешь, что такое ненависть? Ты когда-нибудь видел рвота на улице? Или когда-нибудь бил в туалет после того, как кто-то бил там и не опустил воду? Следом за кем-то. Ненавидишь это, видишь, правда? Вот. То, что отвращение, которое это вызывает в тебе, да? То вообще, подумай, что ты когда-то вообще что-то возненавидел. Вот, подумай над тем, что ты когда-то возненавидел. Что тебе вообще... Ты даже не очень вспоминать об этом. Вот, развивай вот такую ненависть этому греху и подобным грехам, вообще беззаконием в твоей жизни. Чтобы, даже не хочешь, чтобы пришло тебе на ум. Даже ты насколько ненавидишь этот грех, что даже ты даже не хочешь думать, ты даже не хочешь допустить, даже мысли об этом. Знаете, что всегда приводит людей к греху, это либеральность к отношению к греху. Либеральность, терпимость. Не будь терпеливым к греху. Ненавидь греха. Возненавидь
греха. Во ненависть к греху избавит тебя от греха. Очень часто мы как служители, мы любим так сильно грешников, что мы начинаем любить их грех тоже. Нет. Иисус, Он был образец любви, Он был ходящая любовь. Но Он научил себя ненавидеть кое-что. Он научил себя ненавидеть только одно в жизни. Знаете, не сатану, но беззаконие. Нигде не написано, что Он ненавидит сатану. Но Он развивает ненависть только к одной. Чему стоит развивать ненависть? Беззаконие. И насколько его была ненависть к греху, что Бог это видел, и Он с такой же ревностью возлюбил правду. Что Бог видел это и говорил, о, вау. И решил помазать его. Елей радости больше всех его соучастников. Потому что когда ты живешь без греха, ты радостный человек. Ты не скованный. Ты счастлив. Ничего тебя не держит. Ты веселый. Тебе интересно жить. Елей радости. Но самое страшное, конечно, это не знаю вас, делающие беззаконие. Это самое страшное. Поэтому, братья и сестры, если мы спасаем других, давайте прежде всего мы попадем туда. Давайте станем, будем молиться. Это второе качество, которое должно быть у человека, кого Бог употребит. Человек, кого Бог использует. Кого Бог может использовать. Должен быть человек, который посвящен одной цели полностью своей жизни. И во-вторых, он должен быть человек святости, который высоко посчитает святость, чистоту Божию в его жизни. Молись и проси, чтобы Бог тебя помог вести такой образ жизни, чистую и беспорочную, который прославит имя Его, и сохранит тебя от всякого греха и беззакония. Возненавидь беззаконие и греха, и возлюби правду. Возлюби правду настолько, что ты не можешь терпеть грех. Молись и благодари Господа, поговори с Ним. Святость в словах, святость в общении, святость в личной жизни, святость во всей стороне жизни, во всей области жизни, в отношениях. Делай нас человеком одной целью, посвященной одним призванием. И Господь сделает нам человеком, который любит правду и ненавидит беззаконие. Чтобы Ты мог помазать нас, елей радости вечер соучастников наших. Мы полагаемся на Тебе, Господь. И мы знаем, что мы будем успешны в Тебе во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал Аминь.